Мы гордимся тем, что являемся ведущим производителем кабельных сборок и жгутов проводов. Опираясь на 20-летний опыт и международные сертификаты безопасности и долгосрочной надежности, наш ассортимент включает LEDs, микрокоаксиальные, FI, водонепроницаемые литые кабели. Все они оснащаются надежными разъемами, которым можно доверять. Гарантируем короткие сроки поставки. Мы гордимся тем, что являемся ведущим производителем кабельных сборок и жгутов проводов. Опираясь на 20-летний опыт и международные сертификаты безопасности и долгосрочной надежности, наш ассортимент включает LEDs, микрокоаксиальные, FI, водонепроницаемые литые кабели.